проблема для сегодня для существует в стране, да? Почему мы считаем, что в Украине существует серьезная проблема со свободой слова? Но я говорила о том, что а, контент, который потребляют сегодня большинство украинцев, он не соответствует той действительности, да, которая существует в стране. Почему? Потому что у нас практически в ведущих СМИ, особенно это касается телевидения, нет, ну исчезла критика власти. А у нас а, там прямая речь существует преимущественно от президента и премьер-министра. Это такое, знаете, советское телевидение, которое мы еще помним, которое нам рассказывает о доярках с комментариями премьер-министра. Да, был сюжет на Интере на прошлой неделе, на 4 минуты. Это главные новости страны. А, но вообще ничего не говорит да, о проблемах, которые существуют в стране. Более того, к сожалению, президент очень редко встречается с журналистами. Вот за последний год это, по-моему, была одна открытая пресс-конференция. И достучаться, да, еще очень важная проблема, это то, что журналисты, на самом деле, медиа и медиабизнес, делают люди, правда? Это журналисты, которых нужно ценить. Что у нас происходит с журналистами? Реально звезды журналистики, люди, которые, которые получают премии да, за то, что это лучшие репортеры страны, они не нужны сегодня в прессе, они теряют свою работу, как это случилось с Сергеем Андрушко, как это случилось с Натальей Соколенко, которая заявила, что она не может работать, когда все вокруг продано, когда Наталья Королевская, это каждый, каждый сюжет, потому что на этом настаивает менеджмент канала. Таких журналистов огромное количество, которые потеряли, работу на ведущих телеканалах за последние два года и сегодня имеют возможность работать исключительно в интернете или вот на этом единственном канале TVI который сегодня закрывают его просто выбрасывают из эфира это единственный телевизионный канал в стране который может себе позволить критику власти прямые эфиры при участии оппозиции больше вы прямых эфиров при участии оппозиции ну кроме там свободы слова которая специфически очень а, модерирует вы этого не увидите да и точно так же вы не увидите эксперта а людям нужно делать выбор они будут делать выбор исходя из этой информации и вот чтобы это все проблемы донести мы, конечно, об этом пишем, но пишем только в интернете, потому что СМИ, в том числе и господина Ложкина, не печатают об этих, об этих проблемах. Да? Где-то сегодня тоже об этих очень проблемах мало говорит. О а законопроекте регионалов, которые предлагают возвратить криминальную ответственность за дефамацию в стране. А это прямая угроза криминальной ответственности всем журналистам. И ведущие СМИ, 95%, об этом не пишут ничего, понимаете? А в интернете у нас есть только несколько изданий где мы можем об этом говорить. Поэтому у нас не остается другого выбора, да, чтобы донести до президента о том, что если бьют там уже нашего коллегу Мустафу Наема, охранники депутата Верховного Совета, то их нужно наказать, потому что наказание не происходит, а журналиста побили, да, у него забрали телефон, у него там вытерли информацию, которую он снял. У нас другой возможности достучаться не было, да, и нет такой возможности. Поэтому мы воспользовались этой возможностью, чтобы показать, что заявление это одно, но очень хочется реального диалога и реальных изменений, реального критического контента в ведущих СМИ, объективности и баланса, и возможности украинцев нас получать реальную информацию. Только из этого начнутся положительные изменения в нашей стране. Мне кажется выступление, мне кажется выступление Виктории, наглядное подтверждение наличия свободы слова в нашей стране. Благодаря Фонду у нас не Это только прием. фонду поводу и всем спонсорам Конгресса, и всемирная газетной ассоциация и Украинской ассоциация издателей политической печати, у нас каждый может высказаться э, полная свобода мнения. Я э, хочу поблагодарить всех участников дискуссии, я хочу поблагодарить всех, кто приехал в Киев.